Сегодня вот в таком формате, говорящие руки, расскажу о своем последнем или, как говорят суеверные, крайнем выборе клавиатуры. Название этого выбора, как вы могли понять из заголовка, Keychron K3 Pro. Вдохновляющим моментом для создания этого видео стал комментарий под роликом у одного из авторов на YouTube, который попался при подготовке предыдущего видео про выбор языка программирования. Он звучит так. Какой выбрать первый язык? Неважно. Важно выбрать подходящую механическую клавиатуру. Подумал, какая глубокая мысль, надо делать контент на эту тему. Это был небольшой вступительный интерактив, чтобы вы не забыли про лайки и комментарии. Как видите, ваша активность может давать идеи и вдохновлять. Устройство, с которым использую клавиатуру, является мобильная рабочая станция ThinkPad. Извините за такие громкие слова, так Lenovo позиционирует мою модель. Будем по-простому говорить ноутбук. Это мой основной компьютер на данный момент. Линейка ноутбуков ThinkPad славится своей приятной клавиатурой. В большей степени старые, но и новые имеют одну из лучших на рынке в ноутбуках. Зачем тогда отдельная клавиатура, если так все хорошо? Дело в том, что я использую ноутбук без дополнительного монитора. Но при этом хочется, чтобы экран был примерно на уровне глаз, когда работаешь за столом, и не приходилось опускать голову или глаза и округлять спину. Поэтому я использую вот такую подставку, позволяющую приподнять мой ThinkPad. Плюс эта подставка способствует охлаждению при выполнении производительных задач. В общем, с этими задачами подставка справляется, но она уже не дает комфортно использовать клавиатуру ноута. Приходим к тому, что нужна отдельная клавиатура. Дополнительным фактором является продление ресурса клавиатуры в ноутбуке. Каждой моделью ноутбука, которые у меня были до этого, я пользовался довольно продолжительное время. И предпосылок для смены этой тенденции пока не вижу. Например, предыдущий ноутбук от HP был в использовании около 7 лет, и в течение этого времени возникли проблемы с клавиатурой, залипание клавиш или их непрожатие. Не знаю, как с ресурсом клавиш у ThinkPad, но пусть этот дополнительный фактор использования подставки вселяет больше уверенности, что клавиатура ноутбука прослужит дольше. С того момента, как я обзавелся этой подставкой, я поменял несколько клавиатур. В ходе их использования у меня сформировалось представление, какой должна быть клавиатура. Если говорить по пунктам, то получается следующее. Первое. Легкая и компактная, но без фанатизма. Что-то примерно похожее на клавиатуру ноутбука без нумпад. Такое дает в большинстве случаев клавиатура формата 75%, а максимальная легкость и компактность у низкопрофильных решений. Второе. Американская раскладка NCI. Это где Enter в один ряд и длинный левый Shift. Третье. Наличие беспроводного соединения по Bluetooth. Четвертое. Если это будет механика, то в ней должны меняться свечи, чтобы можно было подобрать их под себя. Пятое. Достаточно популярная и не сильно дорогая, чтобы ее можно было выгодно купить и быстро продать в случае чего. Посмотрев, что предлагает рынок, оказалось, что если наложить мои 5 требований и то, что мне нравится по дизайну, вариантов не так много. В итоге все сошлось Keychron K3 второй версии. Да, это не оговорка. История появления у меня Keychron K3 Pro будет неполной, если я продолжу говорить о ней без упоминания предыдущей клавиатуры. Вот, значит, я пользуюсь обычной K3, и тут выходит Pro версия. Увидев ее, моя первая мысль, а ведь расцветка этой клавиатуры хорошо будет смотреться с моим ThinkPad. В итоге эта мысль развернулась в идею, что нам это надо. Сначала я просто хотел поменять клавиши, но так как расположение стабилизаторов у обычной K3 нестандартное,
смещенная от центра, эта затея является замороченной и накладной. В этом вопросе еще Keychron подложила такую свинью, сменив в Pro версии расположение стабилизаторов на более стандартное, по центру. То есть просто купить один набор клавиш от Key3 Pro и поставить его полностью не получится. Более стандартное расположение — это, конечно же, хорошо, но спрашивается, почему вы сразу так не сделали? И даже в этом вопросе Keychron не пошел до конца, оставив на Caps Lock стабилизатор другого дизайна. Погуглив, я узнал, что такой дизайн называется Coaster. Получается, все стабилизаторы имеют тип Cherry, кроме Caps Lock. Гениально. Вот так звучит Keychron Key3 Pro. У меня не так много было механических клавиатур, чтобы прямо уверенно говорить, хороший это звук или нет, но мой звук звучит как-то обычно, что ли. Что касается эмоций от набора, то тут тоже все посредственно, на мой взгляд. Просто окей. Возможно, если смазать свечи и проложить шумку, станет лучше, но мне не хочется этим заниматься. Мне даже показалось, что предыдущие Key3 на банановых свечах поприятнее в плане звука и ощущений от набора. В Pro установлены Low Profile Gateron 2.0 свечи. Изначально клавиатура куплена на красных свечах, которые сразу были заменены на банановые. По опыту предыдущей клавиатуры они мне подходят больше. Поставляется Key3 Pro вот в такой коробке. Точно такая же была у обычной Key3. Коробка довольно жесткая. Если заказывать из Китая, все должно доехать в целости и сохранности. На обратной стороне коробки производитель нам перечисляет основные достоинства этой клавиатуры. Кроме самой клавиатуры, в коробке лежит вот такой вот кабель для зарядки и подключения к компьютеру. Кабель неплохой, в тканевой оплетке, но я им не пользуюсь, так как у него длина такая. А у меня на столе все довольно компактно. Заказал вот такой вот полуметровый кабелечек с Г-образным разъемом с одной стороны. Также имеется инструмент для снятия клавиш и свечей. Так, вот. Сменные клавиши. Другой цвет, допустим, для Enter и для macOS отдельные клавиши. Ну и стандартно бумажки. И, наверное, еще можно выделить понятно расписанный буклет, где по шагам кратко и с картинками описаны основные моменты для начала использования клавиатуры. Корпус жесткий, немного скрипит, если пытаться скручивать, но не могу сказать, что клавиатура как-то скручивается. Корпус состоит из двух частей. Верхняя часть алюминий, нижняя пластик. Корпус абсолютно такой же, какой был у обычной Key3. Вплоть до того, что меня огорчило. Тумблеры режимов. Они как болтались, так и болтаются.
Один тумблер отвечает за тип соединения, Bluetooth или кабель, и выключение клавиатуры. Другой за то, к какому устройству мы подключаемся. Это либо устройство от Apple, либо все остальное. Еще эти тумблеры остались оранжевыми, несмотря на смену акцента на красный. Это вроде мелочь, но я тут перешел с обычной KE3 из-за расцветки и как будто на новую серию клавиатур. Чувствуется диссонанс и пренебрежение к деталям. Keychron, похоже, не слышал, что из малого складывается большое. Качество исполнения ножек высокое. Ножки двухуровневые, внушают доверие. Резина на них мягкая, на столе клавиатура не ерзает. Клавиши, кейкапы, выполнены из ПБТ пластика по технологии двойного литья. Это значит, что символы не сотрутся и внешний вид дольше будет оставаться опрятным. Кейкапы выглядят хорошо и внешне, и по качеству. В клавиатуре есть RGB подсветка, выделена отдельная клавиша под ее включение и смену эффектов. Честно говоря, я не очень понимаю, зачем она, ведь все дублируется сочетанием клавиш без ее участия. Лучше бы инсерт вместо нее сделали. Мое пожелание в принципе решаемо, ведь в клавиатуре есть QMK-V, а значит можно переназначить клавишу. Кстати, кто мечтал переназначить клавишу Delete в обычный KE3, покупайте Pro и вы сможете это сделать. Клавиатуру питает аккумулятор скромного объема, чуть больше 1500 Ах. Немного, но не скажешь, что этого не хватает. Я подсветкой не пользуюсь, возможно поэтому. Как нам и обещали на коробке, клавиатура может держать соединение с 3 устройствами одновременно по Bluetooth. Подключается быстро, качество соединения никаких вопросов не вызывает. Переключение ведется через FM и клавиши 1, 2, 3. Это все, что я хотел рассказать о своем выборе. Возможно, я не шибко хвалил Keychron KE3 Pro в этом видео, ну как есть. Вообще, попользовавшись KE3 и KE3 Pro, у меня сложилось впечатление, что Keychron на лаврах выпуска первых своих низкопрофильных механических клавиатур перестали стараться и продают всю ту же клавиатуру с добавлением пары улучшений и неисправлением старых недостатков. Еще, готовя это видео, я узнал, что они выпустили KE3 Max. Хочется улыбнуться и спросить, а Pro Max будет? Спасибо, что потратили время на этот ролик. До встречи!